Ребятки, сейчас мы будем... чувак здесь мне пишет. Вот. поставить на паузу, почитать. Вот он мне написал, этот скрипт зашел, бачу, пишет мне. Оп, вот этот чувак хочет поиграть в гейс мод в пиатку со мной. Окей. ч Чё не чуто. Ой, і ви мене на войне не чуете. А сейчас лучше чуть, напевне. Побачите. Мы сегодня будем і, даже нету, литья. Вот один чувак типа пишет в пиятках, хочешь погляд земной. Костнуть вместе будем снимать. Не хочет, а я ж сам не можу манчий, от, все таке. Я ж не okay. да, Окей. Вот. Здесь типа договорились, все. Завтра в 15.00. Вот типа кинул скайп. Вот типа сейчас добавлю, каждый почекали, вот такой тут, тут. Шу-шу. Добавляй. Заявку кину. Вон с телефона, кстати, буф. Тут и вообще не в сети. Подпишу. Вот, давай быстрее принимай. Пишу, ну, скайп запустить, Чего завис как биос? Шутка такая. Давай включи скайп. 14 фм с телефона буф. Windows и Айос, або Может, я бы выходить из скайпа, а не закрывать страницу. У <риклад> мене я крыл с видосик новый глюзится. Вот. В скайпе ему типа... Він не может включить скайп. Він бы не має добавить, вот, звоню. <риклад> То есть с вами в маяжі. Вот. Я и будет. Такий тип написал, він даже не запустив. Звонит, дзвонит, дзвоню, дзвоню, нічого. Дальше я еще исправляю и закрытые контакты дай. Люка кустивач, например, ваш запад. Вот. Далее, я ему заместить вот этого, что здесь пишет. Написал, давай добавляется я в ютубе. Далее, позвонив и ничего. Трюль. Вот скайп его. Тогда ты новый? Ух ты, я маю такие права. Даже изменить его скайп можно. <ролевые> mm. Ладно, договорились, да, что завтра в 15.00. Что в 15? наверное, в школу Так, почекайте, сегодня что, в стоек, да? Через среду у меня как раз свободный день, у меня английский я уезжаю из школы в 14.00, у меня 6 уроков и как раз еще часик, то у нас будет видео по мультиплею, по ГС-моду. также напишите мне вот видео, да, монти И также напишите в комменты або в личку пока мне того Вот я хотел чтобы написала а Сказала я, как бы можно было узнать свой скайп Ладно. На этом тоже закончу, Всем удачи. Всем. Всем удачи и всем.